Я хочу мороженое! Купи мороженое! Я хочу мороженое! Купи! Хочу! Купи мороженого! Я хочу мороженого! Ужасный ребенок! Хочу мороженое! Купи мороженое! Хочу! Замолчи! Хочу ну, мороженое! Что тебе купи надо? Мороженое. Что, у тебя уже два мороженых? Какой ужасный ребенок! Хочу мороженое! Купи мороженое! Купи! Хочу мороженое! Купи! Хочу мороженое! А ну, вылезай! Я хочу мороженое! Вылезай! Хочу мороженое! Купи мороженое! Да что же это такое, а? Купи мороженое! Я тебе сейчас хочу покажу мороженое! Я тебе купи сейчас такое мороженое покажу! Хочу мороженое! А ну вставай! Не встану! Тогда купи конфет! Вставай! Купи конфет! Больше не куплю! Купи конфет! Какой ужасный ребенок! Будешь стоять в углу, пока я тебя не прощу. А что мне делать? Думать! О чем думать? О том, что ты ужасный ребенок. Как тебя зовут? Меня зовут ужасный ребенок. Ты чего сидишь в углу? Меня мама наказала. Вечная история. Я в своей жизни еще не встречал детей, которых бы кто-нибудь не наказывал. Впрочем, я знаю одно место, где с этим покончено. Ой, скажи, интересно. Этого никогда не было. Хотя и могло бы быть. Но если бы это было на самом деле, то... Ужасные трудные дети! Такого еще не бывало на свете! У папы, у мамы никогда-никогда с детьми не случалась такая беда! Пока я дремал над Агатой в кисти, внучата стащили подрамник и кисти. Я банку белил, раздобыл для холста. Они этой краской покрыли кота. Мы в гости к соседу пошли в воскресенье. На полке стояли три банки варенья. Домой возвращаемся, банки пусты. У внука и внучки болят животы. Не буду противную ванную кашу. Не буду кефир, молоко, простоквашу. Не надо зарядки, не надо к врачам. Не буду обедать. Родители слушаться нас не хотят, им нравится мучить несчастных ребят. Какие ужасные трудные дети! Такого еще не бывало на свете. У пап и у мам никогда-никогда с детьми не случалась такая беда. Купи заводной мотоцикл. Купи банану. Хочу лапшок. Дети, у меня же нету денег. Купи банану. Купи патроны. Дети, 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 дети. Береги.
купила тебе все, что ты просила. Хочу еще, хочу еще, хочу быть сильной. Купи пирожок, купи пирожок. Шумных игр я с детства рос, но от зари до зари, испачкав в мыле длинный нос, пускал с балкона пузыри. Отец ворчал: какой позор, садись за книги поскорей. Но называл меня весь двор маэстро мыльных пузырей. Шарики, шарики, ловите радугу мою. Шарики, шарики, какой понравится, дарю. Мальчики, девочки бегут за шариками вслед. Хлопнули шарики, были шарики и нет. Шарики, шарики, шарики. Байрам, пам-пам-пам-пам-пам. Шарики, шарики, шарики. Байрам. Пам-пам-пам-пам-пам. Шарики-шарики-шарики. Байрам. Пам-пам-пам-пам-пам. Шарики-шарики-шарики. Байрам. Пам-пам-пам-пам-пам. Все приходите вечером в цирк. Хочешь в цирк? Хочу. Приходи сегодня вечером. Мне школьных не решать задач, забыл я игры прежних дней. Я взрослым стал, но я циркач, маэстро мыльных пузырей. Вновь перед вами я стою, держа соломинку во рту, и на мгновенье создаю из мыльной пены красоту. Шарики, шарики, ловите радугу мою. Шарики, шарики, какой понравится, дарю. Мальчики, девочки бегут за шариками вслед. Лопнули шарики, были шарики и нет. Шарики, шарики, шарики. Прошу на этот памятник взглянуть. Пред вами путешественник великий. Он тем велик, как вам известны, дети, что, обойдя моря и океаны, открыл 12 новых астра... Вау! Да. Но он бы не открыл ни одного, когда бы не... Что такое? Вот вы где, выходите. Это еще что такое, а? Но он бы не открыл ни одного, когда бы не знал, что островом зовется часть суши. Может быть, кто-нибудь продолжит, которая... Что ж вы молчите, дети? Со всех сторон окружена во... Да!
Хо-хо-хо-хо-хо! На свете. Берите пример с него, милые дети. Он открывает нашу программу, потому что слушался папу и маму. Укротитель львов маэстро Касторкин учился только на четверке и пятерке, в классе выполнял общественные поручения, хорошо себя вел на уроках черчения. Этим. Быть может, мы город оставить должны. Оставить? И сдать его детям? Конечно, мы должны с детьми расстаться. Но как же им одним без нас остаться? Они, бедняги, могут заблудиться, на солнце перегреться, простудиться. Ах, чует наше сердце. Чует, чует. Что с ними может что-нибудь случиться? Знаменитый фокусник, чародей и маг, делает то, что не сделать никак. Решает задачи на вычитание и сложение. Знает наизусть таблицу умножения. Чародей, чародей, не обманывай детей. Нам не нужен этот маг. Каждый может сделать так. Фантика, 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 фантика. Мы вам делали уступки, детским верили речам. Ваши мерзкие поступки нас терзали по ночам. Фантика, фантика! Ваши низкие отметки разрывали нам сердца. Мы дождались с вами, детки, очень грустного конца. Фантика, фантика! Но вы, милые ребятки, начинается этап. Утром встанете с кроватки, не найдете мамы и пап. Мы готовы разорваться, разорваться пополам. Но нельзя нам оставаться. Оставляем город вам. Фантика, фантика! Фантик, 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 фантик.
Пайрам, пайрам, пам, пам, пам. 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 Оставить вас одних. Мы устали от вашего непослушания. Будьте осторожны с газом и водой. Бега в холодильнике. Но все-таки поливайте цветы в нашей комнате. Как взрослые дебилы, болтать о пустяках.
Намазывать ресницы, намазывать ресницы, намазывать ресницы. Ходить на каблуках. Долой, долой учение, долой мучение. Мы так устали от воспитания. Даешь нам игры и приключения. Да здравствует праздник непослушания! Я в кондитерскую за конфетами. Да здравствует праздник непослушания! Эклеров съел. Я прям чувствую, как на мне мускулы шевелятся. Ты лопнешь? Нет. Звали Фантиком, и это была его самая настоящая фамилия, а не прозвище. С ними может быть. Они могут утонуть. Там же нет ни реки, ни озера. А они могут утонуть и в ванной. Они не любят мыться. А у меня в городе лев остался. Лев? Так ведь он же их всех съест! Ужасные дети! Шайбу! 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 Гром с ясного неба. Пойдем посмотрим. Thank you.
какая прелесть! Мотор! Есть мотор! Ой, какая прелесть! Наш внучек весь в деда, такой же талантливый. В классе надо рисовать чаще всего не то, что хочется. Совсем другое дело – орудовать красками на улице. Рисовать. Я? Нет. Я тоже так думаю. А почему ты не ушел со всеми? Я? Куда? Ну да ладно, мне некогда. Летит же вам от родителей. А у нас нет родителей. Они нас бросили. Ты что, с луны свалился? Долой мучения, мы так устали от воспитания. Поешь нам игры и приключения. Да здравствует праздник непослушания! Гаванскую сигару. Предпочитай эту трубку, старик. От нас уходят папы, от нас уходят мамы, слезами заливаются и машут нам рукой. Простите, папа, мамы, простите, папа, мамы.
Мы не видим в этом драмы. Мы не видим в этом драмы. Мы не видим в этом драмы. Абсолютно никакой. Мы взрослые мужчины, нам плакать нет причины. Мы взрослые мужчины по росту и уму. Простите, папа, мамы. Простите, папа, мамы. Мы не видим в этом драмы. Мы не видим в этом драмы. Желаем обязательно. Мы жить самостоятельно. А мамочки и папочки нам вовсе ни к чему. Вовсе ни к чему. Ни к чему. Ни к чему. Да. Что ни говорите, но настоящий мужчина должен курить капитанский табак. Да. Накурились. Страшно. Страшно. Тебе страшно. А каково там нашим детям без нас? И кому это в голову пришла первому мысль уйти от наших детей? Что, если они заболели? Так закончился первый день праздника непослушания. Что со мной? Отчего я такой больной? Заболели зубы. Из кухни теплого молока. А молока нет, мы его вчера вылили попчику. Вот молоко. И этому тоже молока. О, я не хочу больше пирожков. Мамочка, я не хочу больше пирожков. Я уже 40 штук съела. О! Санечка, не закрывай меня. Я хочу, чтобы мама меня закрыла. Мамочку. И мою маму, и папу.
и нашего папу, и дедушку, и бабушку, и наших родителей. Вам же не надо ходить в школу. Вас никто не наказывает. Вам все можно. Нам все можно, но почему-то нам ничего не хочется. Чем бы вам помочь? Я помогу вам. Я разыщу ваших родителей. Они не могли далеко уйти. И кому это в голову пришла первому мысль уйти от наших детей? Вот когда мы были детьми, мы не были такими ужасными детьми. Не были? Не были. Не были. Когда мы были детьми, когда мы были детьми, мы мам своих ничем не огорчали. Нет. А наши деды и отцы нам говорили: молодцы. Не знали с нами горя и печали. Да, да, да. Когда мы были детьми, когда мы были детьми, весь город был от нас в сплошном восторге. Мы старшим не грубили. Нет. Мы им готовили обед. Учились на четверки и пятерки. Да. Когда мы были детьми. Без вас все равно, что вам? Без нас. Папы, мамы, нам без вас все равно, что вам без нас. Папы, мамы, нам без вас все равно, что вам без нас. Они все поняли. У нас начинается новая жизнь. Замечательные стихи. Да, замечательные. И как легко они запоминаются. Очень легко. Что я говорил? Я это предвидел. Они все ли равно? Учителя бы хотя бы могли бы остаться. Обещали быть сегодня
полдень! Ура! Они обещали быть в полдень! Мамы, папы, нам без вас все равно, что вам без нас! Мамы, папы, нам без вас все равно, что вам без нас! Мамы, папы, нам без вас все равно, что вам без нас! Пожаловать. Молодцы. Веселей. Ну, что там у вас? Идут, идут. Ура, идут. Ура, идут. Отпустите меня, дети. Да отпустите, я не ваш, папа. Не ваш. Этого никогда не было. Хотя и могло бы быть. Когда мы были детьми, когда мы были детьми, мы мам своих ничем не огорчали. А наши деды и отцы нам говорили, молодцы, не знали с нами горя и печали. Когда мы были детьми, когда мы были детьми, весь город был от нас в сплошном восторге. Мы старшим не грубили, нет, мы им готовили обед, учились на четверки и пятерки.